Я его включаю? Включаю. Я жду весны. Нарядной, красивой, спокойной весны. Я жду весны, как цветы. Верю, надеюсь и жду, не пропаду. Я жду весны, как ты. Жду, когда кровь земли смоют дожди, реки талой воды. И ты дождись. Тревожная музыка. Жду весну без убитых детей, женщин, мужчин. Я стал дрожить. Солдат роет окоп, смеется в нем опять, хотя плакать есть о ком, но... Надо плакать лишь тайком. Пацан встал за родных, пацан стал мужиком. Теперь и небо жарко, там позади дом. И выжить нету шансов, всем край заражен. И кто-то здесь прощался бы, но только не он. Демон меха на бое летит в пекло серых зон. Надежда и верой до лучших времен лет. Доживем, веришь, нет, доползем все. Горят шапки во тьме, жаркий замес. Донбасс в огне. Когда закончится война, мы не поверим, что мы дождались. Когда закончится война, мы не забудем тех, кто за нас тут сражались. Не забудем. Когда наступит здесь весна, я соберу тебе цветов на полях так много. Когда закончится война, надеюсь, для меня не убога. Я жду весны, но не снятся, увы, эти добрые сны. Мир устал от войны. Что тут комментировать? Очень серьезная песня. Очень серьезная песня, и серьезные слова такие. Хорошая песня. Что тут можно комментировать? Песня продуманная. И клип такой. И вообще война. Как можно войну комментировать? Но мир молчит. Знаешь... Молчать устали мы. Кто интригант, иммигрант, оккупант? Кто воевал сам, кто погибал, а? Наебал их, не нас, покупал за. Побежал воевать, патрон попал в зад. Видит глаза, поджигает, кто эти фидели. Театры войны, увы, крутят без зрителей. Но придет время, и будешь ты прятать глаза. И лжец сам, подлец сам, все вернется, как в мои глаза. Тот же, или убежать с ведером за кордон. Мужик, или трус, третьего не дано. Играют языки огня в глазах молодых волчат. Где шумит война, там законы молчат. Это страшная смерть. Боже, сил дай нам. Где же наш мир? Военная тайна. Это страшная смерть. Шумит ветер потерь в каждом окне. Горят шапки во тьме, жаркий замес. Донбасс вэ. Донбасс вэ. Закончится война. Когда закончится война, мы не забудем тех, кто за нас тут сражались. Когда наступит здесь весна, я соберу тебе цветов на полях так много. Когда закончится война.
Талантливая песня. Талантливый клип. И вообще, конечно, ужас. Инвалиды после войны. Молодые инвалиды. Это не обсуждается. Выключи. Ты про него? Угу, я про все. Но он не после войны инвалид. Нет, он инвалид войны. Нет, инвалид войны. Откуда ты мне? Ну что, неужели непонятно, что это инвалид войны? Не, он упал с окна с какого-то. Он сам, но в клипе-то он олицетворяет именно инвалида войны. Ну да. Понимаешь? Когда закончится война, я принесу тебе цветы. Ну да, он как бы от первого лица, типа он. Конечно. Как, кто он там, я не знаю. И как он там, что, ну, клип тяжелый. А музыка? И музыка тяжелая. Талантливая очень. А написал кто? Ну, а, ну кто песню, ну кто минус этот написал? Не знаю. Это рэп. Рэп с пением получается, да? Как бы с пением рэп. Ну да. Все-таки я бы сказала, что это рэп. Не, это рэп. Ну, такой более музыкальный. Ну, пропетый. Очень хорошая песня. Все.